Здравствуйте, ребята! Представляете, впервые в наш суперавтосервис приехал мотоцикл. Вы наверняка знаете, что мотоцикл – это двухколесное или трехколесное транспортное средство с механическим двигателем. Вот только этот мотоцикл ужасно грязный. Давайте его отмоем. Итак, включили шланг и начинаем мойку. А тем временем я расскажу немножко из истории развития мотоцикла. Первый известный моторный двухколесный экипаж был построен еще в 1869 году французом Пьером Мишо, но он был очень тяжелый и с очень слабым двигателем, всего четверть лошадиных сил, поэтому он был непригодным для езды. Ой, друзья, приступаем ко второму этапу. Наносим много пены на наш мотоцикл. Пена, она растворит всю грязь и поможет нам отмыть этот мощный мотоцикл. Вот так! Великолепно! А сейчас мы включаем огромные портальные щетки. Нажимаем кнопку. Посмотрите, как они работают, как быстро отмывает мотоцикл. Замечательно, ребята! А теперь высушим остатки влаги. Огромные фены нам помогут в этом. Ой, наш мотоцикл выглядит уже намного чище. Натираем его до блеска. Вот так. Сияет как новенький, правда? Ха, мы молодцы! Поехали дальше! Отмыв мотоцикл, оказалось, что он разбит, поцарапан и нуждается в ремонте. Включаем сварочный аппарат и заделываем трещины. Вот так. Осталось еще немножко. Где-то еще одна трещинка спряталась. Ах, вот она. Делаем замену масла. Масло, ребята, помогает работать двигателю. Вот так. А сейчас мы подкачаем колеса. Вначале заднее колесо, а теперь переднее колесо. Вот так. Очень хорошо. Давайте посмотрим, в каком состоянии электропроводка. Ой, провода разорваны. Давайте их соединим. Вначале соединяем синий проводок, а теперь зеленый и красный проводок. Ха-ха-ха! Поехали дальше! А в этой мастерской мы сможем заменить колеса. Давайте поставим новые диски, новые колеса нашему мотоциклу. Может быть, такие? Отлично! Очень мощные, красивые колеса подходят к этому мотоциклу. Перекрашиваем наш мотоцикл в другой цвет. Может быть, синий возьмем? Нет, давайте попробуем что-нибудь еще. Красный цвет. Вау! Смотрится очень ярко, правда? Давайте попробуем-ка голубой цвет. Ух ты! Прям как небо. Ну и, наконец, попробуем ярко-зеленый цвет. Замечательно! Прям как новый. Последний штрих. Добавляем наклеечку. Вот так.
Мы справились с заданием, ребята! Молодцы! Приходите к нам в Супер Автосервис еще! Будем вместе играть и узнавать что-то новое!